Люди постоянно жалуются, что им чего-то не хватает, но никогда не смотрят на то, что у них уже есть. Как можно хотеть большего, если ты не научился быть благодарным за малое? Мир устроен так, что сначала ты учишься ценить то, что имеешь, а потом получаешь что-то новое. Но вместо этого люди только и делают, что сравнивают свою жизнь с чужой, обесценивая то, что их окружает. Ирония в том, что даже если им дать все, чего они хотят, они все равно найдут повод быть недовольными. Благодарность – это не просто слова, это умение увидеть ценность в простых вещах. Крыше над головой, еде на столе, людях рядом. Пока ты гоняешься за тем, чего у тебя нет, жизнь проходит мимо. И самое смешное – ты никогда не получишь желаемого, пока не научишься быть довольным тем, что уже есть.